Представители знака зодиака Козерог. Козероги, мои дорогие, здравствуйте. Таро-прогноз, таро-расклад. Исполнится ли мое желание? Исполнится ли ваше желание, мои дорогие Козероги? В январе 24 года. Это новый формат видео, и я его назвала «Трамвай желаний». Правда, вся жизнь наша похожа на путешествие. Я верю в судьбу, хотя можно со мной не соглашаться, но это на самом деле так. Иногда за счет обстоятельств каких-то мы вынуждены делать паузу, а то и остановку. А временами наоборот, нам приходится ускоряться и скользя как по рельсам судьбы или проходя по жизненному пути. Давайте вместе поразмышляем и допустим альтернативные варианты развития событий. И наш второй расклад будет условно состоять из двух направлений – желания и возможности. Вот на картах давайте мы с вами узнаем. Первую карту, которую мы достанем, будет называться «Энергии». Насколько энергии января благоприятствуют к тому, чтобы вы могли что-то осуществить с точкой в январе. Ну, а может быть, что-то и продолжить придется. Надо сказать, мои дорогие козероги, вот для вашего знака зодиака январь планетарно очень важный месяц. Это, знаете, когда можно будет что-то скинуть, словно груз с прошлого. Как вот тот, наверное, чемодан без ручки или мешок с камнями, да, как по притче, за плечами, который мы несем. 4 числа в ваш знак зодиака переходит Марс. Это прекрасное событие не только для вас, мои дорогие козероги, но и для всех знаков зодиака. Почему? Потому что меньше импульсов, больше порядка, больше какой-то определенности, структуры. Вот у вас карта выпадает. Каковы энергии? Прекрасные энергии. Одна из лучших карт в колоде на деньги, на работу, на прогресс, на решение, может быть, вопросов, которые связаны с имуществом. Ну, или так или иначе, да, с финансами, может быть, какими-то согласованиями. Опять же, какая-то конкретика. И вот как раз этот самый Марс вам дает возможность чувствовать больше оптимизма. За 20 лет пребывания Плутона в вашем знаке многие из вас могли, ну вот к окончательной точке уже, когда Плутон будет переходить, кстати, 21 января, уже выходит из вашего знака и направляется в знак Водолея, вот вы можете почувствовать, что мне правда, вот этот вот сложный период, который шел в затяжку, все-таки 20 лет, и в зависимости от того, кто меня сейчас смотрит, какой у вас возраст. Если меня смотрят молодые люди, кому лет 25, считайте, вы, мои дорогие, ну вот родились, да, раннее детство, кто там помнит, не помнит, как может анализировать. Но, по сути дела, ваши самые вот эти юношеские годы пришлись, точнее, на тот период, когда было достаточно сложно. И вот теперь будет становиться все легче, больше возможностей для вас, мои дорогие козероги. Для вас больше оптимизма, больше вдохновения. И вы люди очень сильные. Не все знаки зодиака, ведь все мы где-то прочувствовали Плутон в вашем знаке. И не все смогли быть такими сильными, как вы. И если вот представьте, для вас что-то было очень тяжело, и когда требовалось и напряжение, и, может быть, когда себя словно волю зажать в кулак. А ведь не все это могут сделать. И поэтому вот этот период нахождения Плутона в вашем знаке для многих из нас был достаточно очень сложным. Если для вас это было сложно, для кого-то в 10 раз сложнее. Поэтому многие знаки зодиака ждут, когда же, наконец, Плутон перейдет в знак Водолея. Это воздух, это больше... Ну, где-то смена декораций, конечно. Скучать нам, скорее всего, будет некогда в ближайшие 20 лет. Много изменений как в событиях, как обстоятельств. Может что-то вообще где-то походить на какой-то фейерверк. Вот такое тоже я могу предположить. Ну, давайте мы продолжим наш расклад. Хотела лишь сказать, что больше оптимизма, мои дорогие, потому что уже с самого начала января, с 4 числа, вы, ну, так хоть немного можете прочувствовать, что словно лед тронулся. Правда, у меня сейчас эти перспективы самые будут только по нарастающей идти. И, правда, время, когда себя, может быть, ставить на первое место, свои планы, это точно. Верить в то, что мечты сбываются. И вы, как один из самых надежных знаков, наверное, более упорных, целеустремленных, вам как раз вот эти ваши прекрасные качества, которые вам дала Вселенная,
они в разы умножатся благодаря открывшимся возможностям. Давайте я сама карту достану. Энергии. Да, Пентакли. По деньгам точно какие-то вопросы будете решать. Что-то вы решите в январе, мои дорогие козероги. Семерка Пентаклей нам говорят, но ты еще должен сохранить то, что в конкретной вашей сфере жизни, может быть, это по деньгам, или, может быть, это касается, правда, имущества. Как будто тут, ну, где-то не в дураках остаться, правда, есть такой момент, потому что семерка Пентаклей – это своего рода перезагрузка. Еще пару слов скажу, почему, да, и вы тогда поймете, что я имею в виду. Вообще наша вся активность происходит как будто по нумерологии в 6 стадий, откуда, наверное, и китайская гексаграмма взялась. Кто интересуется, тот со мной согласится сразу. Так вот, любая карта Таро, которая имеет номинацию 6, это означает победу. И неважно, какой она масти. У вас выпала пентаклевая. Материализм, мои дорогие. И следом по нумерологии за 6 идет 7. Это когда мы делаем перезагрузку, когда мы именно должны уже то, что достигли, сохранить. Как будто не должно это уйти на ветер. И сообразно тому, какие открываются условия, возможности, каковы обстоятельства вокруг вас, вот для вас будет важно сменить шаблон. Вот это, по сути дела, планетарно, как раз мы только что об этом сказали. И сам по себе период не располагает к тому, что вы куда-то спешите. Отчасти и дела могут становиться где-то, либо на паузу есть такое, либо сам по себе период неспешный. Поэтому, если что-то быстро не решили, не осуществили, не сомневайтесь в себе. У вас, ну, вот так складывается этот период января. Для ваших желаний. Значит, потом будут больше возможностей, больше приятностей. Ну, наверное, тех возможностей еще, когда что-то на перспективу. Итак, ваши желания. Мы достанем 3 карты. Первый ряд у нас будет с желаниями. Может быть, это те сферы жизни, где вы что-либо хотите осуществить. И возможности, мои дорогие козероги. Первая карта. Исполнится ли ваше желание в январе? И третье. Давайте будем смотреть, что же за желание первое. У кого-то переезд, у кого-то, может быть, кстати, по этой карте это быстрая информация, на которую мы также быстро должны откликнуться, как будто что-то не прошляпить и просчитать, видимо, но и чего-то не упустить будет важно. Может быть, придется менять где-то вот эти энергии неторопливости на то, что придется собраться, подпоясаться и уже быть в пути. Может быть, как человек, который придет в вашу жизнь. Может быть, еще и такой момент, если мы говорим про желания, вы пока еще не видите эти желания. Не такая крупная карта, и желанием к вам могут приходить в январе. Целесообразно тому, что будет складываться у вас в январе месяце. Или сообразно обстановке или каким-то обстоятельствам, когда вам, ну, где-то придется решать, либо действовать, либо где-то подумать. Но будут и те события, когда будет необходимо словно ускориться, чего-то не отложить на потом. Может быть, это и связано у кого-то из вас. Чаще ведь это дела, работа, бизнес, кстати. И как ваше желание, например, я буду строить карьеру, к примеру. А если прежде не было ни возможности, ни желания, вот это может быть какой-то импульс отчасти. Марс, мои дорогие, когда я хочу теперь что-то воплотить в реальной жизни. Каковы же возможности? Давайте мы узнаем. Ну, выбор. 2 жезлов. Я не могу сказать, что вы быстро что-то решите. Ну, к примеру, если мы говорим, я решил или решила строить карьеру. Вы знаете, вы осуществите очень многое. Наверное, самое главное, первые шаги сделаете. И окажетесь словно на выборе. Может быть, это будут те самые возможности, когда вы будете еще выбирать, как обустроить что-то лучше. Может быть, это вы столкнетесь с тем, что для того, чтобы мне осуществить мою цель, намерение, мне нужно будет словно посидеть на 2 стульях.
поиграть вот так и вашим, и нашим, пока я не могу определиться. Или, может быть, обстоятельства, опять же, какой-то документ еще пока не готов. Пока я что-то не могу ускорить, я вынужден вот как будто играть по новым правилам. Но это возможности, жезлы, правда, это Марс, это больше оптимизма. Это, знаете, вообще двойка жезлов. Это интерес к жизни. Это, наверное, где-то вдохновение, которое нас настолько цепляет. Правда, а с отсутствием Плутона, наверное, вы прочувствуете себя словно победителем вот на этом коне. И у вас, пусть это выпала шестерка в пентаклях, как возможности новых способов заработка, как возможности больше зарабатывать, как возможности, повторяюсь, сделать карьеру. Но, правда, тот очень продуктивный месяц, как будто для вас может начаться в январь. И знаете, это с января, скорее всего, мои дорогие козероги, у вас как будто не получится долго раскачиваться, потому что обстоятельства жизни вас могут где-то ускорять или использовать ту возможность, которая приходит неожиданно, но с ней как будто тоже надо провзаимодействовать в каких-то новых энергиях. Давайте мы посмотрим, каково желание. Но тут нулевой аркан Шут. И у нас здесь удивительный Шут, который жонглирует всем зодиаком. Он не просто маг, он гений, как Эйнштейн сказал. Только дурак нуждается в порядке. А вот гений господствует над хаосом. Вам, может быть, из какого-то хаоса придется создавать, отстраивать этот порядок. Но вообще это карта вдохновения, когда возможно все. Надеемся сами на себя. Вот, видимо, это вы, может быть, или кто-то из вас. Я хочу словно обнуления. Я хочу оставить прошлое позади. И вы прочувствуете вот все то, о чем я говорила, что какой-то период вашей жизни точно закончился. Что-то не будет иметь для вас значения. Возможности. Вот такой квантовый скачок, мои дорогие козероги. И, кстати, карта императрица, карта власти. Это вот все то, что я говорила до этого. Но только это все удвоено, утроено. Как занять новую должность, как себя самого поставить на первое место. Но сделать это в мягких, таких незаметных энергиях. Придется быть где-то, как и серым кардиналом, не без этого, потому что императрица, для нее что главное? Во-первых, власть сохранить. Во-вторых, чтобы какие-то материальные вопросы продвигались так, как ей нужно. Чтобы здоровье было в порядке, чтобы больше было, наверное, как и бодрости, физических сил, активности, и осуществить ее намерения, и провзаимодействовать с людьми так, чтобы они не сказали «нет». С ней всегда все должны соглашаться. У вас новое совершенно качество жизни уже в январе на пороге. И вот то, что вы, наверное, сейчас думаете, вот подумайте по нулевому аркану, что это может быть как будто с чистого листа. Или словно я теперь режиссер собственной жизни. Если прежде давили какие-то обстоятельства, а теперь нет, все, баста. Я закрываю в прошлое дверь. И за январь месяц, правда, какое-то ваше очень важное желание. Но если на 100% не решится, поверьте, это будет какой-то все равно прыжок словно в будущее, который подарит вам совершенно новые, повторюсь, как и качество жизни, новые возможности на длительный период времени, когда вы будете довольны и уверены в себе. Нечего добавить. Два старших аркана. Знаете, мои дорогие козероги, у вас как на желание, так и на возможности выпало два старших аркана. Но по карте дурака, шута, вы еще можете в себе сомневаться. Но видите, что-то у вас определенно точно изменится. У кого-то это может означать изменение в личной жизни. Хотя императрица, любая сфера жизни может проиграться. Третье ваше желание – уйти от разочарований. Это та грустная история, которая уже случилась, произошло. Но она вас сделала сильнее. Наверное, это вот тот Плутон, который был в вашем знаке 20 лет. И мы понимаем, что, увы, наша жизнь состоит не только из радостей, но есть и печали, горести какие-то, есть то, на что мы не можем повлиять, изменить, и нам надо как-то продолжить с этим жить. Но, повторюсь, это очень сильная позиция, потому что мы эмоции перевели в ситуацию, а ситуацию переводим в опыт. И все, и ничего более. Никаких уже переживаний, и, правда, тут оставить прошлое в прошлом. У кого-то это будет касаться личной жизни, у кого-то это будет касаться
конкретной какой-то истории с человеком, либо это может проиграться и по работе, по бизнесу. Прежде что-то, либо вы прикладывали усилия, не получилось, либо люди как-то не откликнулись, но выводы какие-то вы как будто будете делать. Давайте возможности. Само пространство, сама Вселенная. Вот как и 4 числа, повторяюсь, Марс входит в ваш знак зодиака, как и Плутон, который, слава богу, выходит 21-го из вашего знака, перед вами открывают, ну, какой-то клондайк возможностей, колесо фортуны. И в этой колоде карта удачи, карта успеха. И правда, вот посмотрите, полярные карты, мои дорогие козероги, 7 пентаклей, объясняла, да, что перезагрузка, пауза какая-то может быть. По рыцарю жезлов никогда не пауза. Это быстрая, как смена событий, как информации, как новостей, так и буквально нашей поездки или переезда. Вот что-то такое. Быстрота движений, активность какая-то. И по колесу-то фортуны тоже. Что-то не сможем оставить на потом. И быть готовым, что внезапности это и есть новые возможности. И перестроить себя, наверное, даже если какой-то период был, ну, уныло-мрачный, мои дорогие, вам, чем быстрее вы с оптимизмом будете смотреть вперед, тем быстрее вы не откажетесь от каких-то, ну, множества возможностей, про взаимодействовать с которыми для вас будет важно в новом ключе. Сделать что-то не как прежде, отказаться самому от стереотипа какого-то, потому что для вас, как зеленый свет, само пространство, время, Вселенная способствует тому, чтобы вы были счастливы, мои дорогие. В середине у нас карта императрица. В чем-то вы, может быть, не еще будете определяться. Что-то вот пока, ну, с точкой вы не можете сказать, что да или нет. Но есть и то, как будто как дорогу осилит идущий. Может быть, в самом начале ухватить какую-то счастливую возможность, словно счастливый билет будет зависеть именно от того, чтобы вы не оглядывались назад. Не думали, что прежний период, который тянулся 20 лет, что теперь вот это и на 20 лет такая же программа. Здесь словно этот шаблон, знаете, как в один день может для вас рухнуть. И принять новые правила игры. И быть открытым миру. Прекрасный расклад, мои дорогие козероги. Мне нечего добавить, правда. Я даже карту совет не буду тянуть, потому что какой тут совет? У вас два таких старших аркана серьезных. И как раз в желаниях это вы как будто сами знаете, от чего вы хотите уйти. И какое качество жизни вы хотите построить. И вот как раз по императрице это качество и есть. Оно у вас закладывается буквально в январе. Какие-то желания у вас точка исполнится, что-то исполнится, открывая новые возможности. То что-то придет совершенно новое на ваш порог, чего вы не ждете. Где-то придется, может быть, и вашим, и нашим продолжать. Но качество жизни новое уже как будто ожидает вашего прихода. Перекладывайте на себя, мои дорогие козероги, будьте счастливы, будьте любимы всегда.